З кожним роком наша країна намагається розвиватися в усіх галузях, однією з яких являється медицина. Проте розвиток нашої медицини залежить напряму від багатьох факторів, основний з яких це недостатнє фінансування медичних закладів та медиків. Завдяки недостатньому фінансуванню наші лікарі не можуть отримувати достойну цієї професії заробітну плату, не завжди мають змогу підвищувати свою кваліфікацію. Тож все менше і менше молодих людей бажають отримувати професію лікаря, а це теж велика проблема, оскільки ми Медичних закладах необхідне постійне оновлення персоналу та професіоналізм. Також треба зауважити, що медичні заклади України не отримують достатньо медикаментів для безперебійного якісного забезпечення хворих. Тому пацієнтам доводиться за власні кошти купувати ліки. Але як шукати ліки, коли час для врятування хворого може йти на хвилини? Людське життя має бути важливішим за амбіції можновладців, які не дуже поспішають звертати увагу на проблеми медичної галузі. Взагалі то дуже сумно. Розповідати про все це, але такими є факти сьогодення. Хоча варто відмітити, що сьогодні в Україні зроблені перші кроки щодо реформування медичної галузі. Овідіопольський район також не стоїть осторонь цих процесів, на якій ми зараз стадії та чого взагалі варто чекати від реформування охорони здоров'я. З цими та рядом інших запитань. Ми звернулись до головного лікаря Овідіопольської центральної районної лікарні Солтика Сергія Михайловича. На сегодняшний день в Ведебрском районе, как и в медицине, в целом в стране происходит подготовительный этап, подготовительный этап для проведения реформирования. Первый этап мы прошли, мы разделили первичную помощь, создав в районе еще одно предприятие медицинское, коммунальную установку, Центр первичной медико-санитарной помощи. Он выполняет функции первичной медико-санитарной помощи. Это в него вошли в основном педиатры, терапевты, бывшие вчерашние, сегодня, сегодня это семейные врачи. Они выполняют первичную помощь. И второй этап медицинской помощи – это центральная районная больница с поликлиническим отделением, в состав которого входят узкие специалисты. И непосредственно стационарная помощь за счет стационарных отделений ЦРБ. Мы готовимся, безусловно, для проведения реформирования и в нашем районе в том числе. Это как все учреждения нашей области. Подозрительный этап связан с тем, что мы готовим законодательная база. Первая готовится это к и Верховной Радой. Порядка 64 надо нормативных документов изменить, начиная с Конституции, заканчивая всеми постановлениями, всеми вещами. Это занимаются законодатели. И наше правительство, мы же занимаемся на сегодняшний день, формируем базу пациента, мы формируем сегодня полностью, в установок готовим протоколы, по которым мы, нам необходимо лечить согласно МОЗовских постановлений и законов, и приказов. И, кроме того, мы готовим, безусловно, еще и коллективы к этим вещам. Что будет, наверное, происходить? Безусловно, цель реформирования, покращения надания медицинских послуг нашему населению. Это в первую очередь преследуется такая цель. Создание конкурентной атмосферы. И, безусловно, мы знаем о том, что медицина на сегодняшний день далеко уже не бесплатная мероприятие для любого пациента, поэтому это скрывать уже невозможно. Поэтому будут создаваться на базе наших учреждений коммунальные предприятия, которые смогут не только получать деньги из бюджета, но и зарабатывать. Вот к этим моментам мы сегодня готовим наше учреждение, это ЦРБ и коммунальную установку. Процесс реформирования длительный и сложный. Еще одна из частей реформирования мы отделили от себя э, экстренную медицинскую помощь. Она независимая от нас и она является подразделением, которое включено в областной центр экстренной медицинской помощи. Она нам сегодня не подчиняется, но на нашей территории, в местах базирования старых, она находится, выполняет свои функции. На территории еще есть пункты неотложной помощи, которые они организованы на базе Центра первичной медико-санитарной помощи, которые оказываются за счет участковых врачей и за счет транспорта первичной медико-санитарной помощи. Направление реформирования в стране и в целом, и у нас в районе направление основное, конечно, цель, далекая цель, а нет, сегодня это не произойдет, это страховая медицина, чтобы человек, за человеком идут деньги, Человек выбирает себе учреждение медицинское, или это частное, или это государственное, или коммунальное, романе принадлежащее. Поэтому конкурентная будет, конкуренция будет в виде надания медицинской послуги. Кабмин готовит уже документы. Наш министр презентовал на к обмене схему реформирования. Была одобрена данная схема. Три или четыре закона уже поданы на разгляд в Верховную Раду для проведения начала реформы. Первое, это должна быть отработана модель работы медицинских учреждений. И самый главный аргумент в работе между учреждениями и больным – это медицинская услуга, это единица измерения чего-либо. Поэтому это будет уже какая-то часть вопроса в том, что за больными идут деньги, а мы эти деньги должны заработать или отработать. Вот это первая часть нашей реформе. Мы готовимся к этому моменту. Относительно отделений, стоит ли бояться того, что будет сокращение отделений в Центральной районной больнице? В 2016 году, в наступающем году, этот год будет основным для проведения подготовки реформированию, формированию новых коммунальных предприятий, созданию их уставов, их регистрации, перерегистрации и так дальше. 15 16 год вот мы остаемся абсолютно в полном составе. Дальнейшее развитие самого реформирования в нашем районе зависит от территориальной целостности нашего района, это в первую очередь, количество населения, которое мы обслуживаем. От этих моментов и зависит наличие всех отделений и их состав. И последнее, что я сказал бы в плане реформирования, то, что нам на сегодняшний день известно, значит, в принципе, весь коллектив, весь его состав будет в целом в составе до 2016 -го года, это однозначно. В 2017 году планируется создание окруженных больниц, больниц скорой помощи, нет ложной помощи, возможно определенное реформирование этих вещей. Отделение хирургического профиля, роддома, инфекционное отделение, возможно, будут находиться на территории города Одесса. И мы будем в, в этой территории, ну, в территории обслуживания данных вот этих округов. Поэтому вот эти службы, возможно, у нас будут переведены на работу ургентной помощи. И все, первые сутки или непосредственно оказание помощи непосредственно больному при поступлении, остальное лечение оперативное и все остальное будет проведено в окружных больницах, или же будет какой-то еще другой механизм. На сегодня полностью всю информацию мы не имеем. Статистика вещь прямая, а она говорит о том, что на сегодняшний день медицина финансируется всего лишь на треть. За счет чего выживаете? Нет, в нашем районе немножко картина лучше намного лучше. Это благодаря все-таки нашему финансовому управлению, нашей администрации, районной ради. Финансирование достаточно серьезное. Впервые, впервые мы имеем стопроцентную заработную плату. Это первое. То есть не только что она включает в себя, она включает в себя и индексации по инфляции, она включает в себя материальную помощь медикам, она положена по закону. А у нас еще есть и фонд экономии заработной платы. Мы даем и материальную помощь не медицинским работникам. Это нашим санитарочкам, техническим работникам, бухгалтериям, водителям и так далее. То есть у нас есть такая возможность сегодня обеспечивать. В плане обеспечения медикаментами сумма достаточно серьезная, но в связи с тем, что цена на медикаменты выросла в 2-3 раза, конечно, сегодня то количество денег опять недостаточно. Действительно. На территории больницы работает благоденный фонд медицина. Благодаря нашим жителям нашего района на данный момент, на данный текущий момент, за год работы данного фонда в населения население, в этот фонд, они стали прозрачными, по крайней мере, мы эти видим деньги, сколько их пришло. Это порядка 150 тысяч гривен уже на сегодняшний день. На эти деньги уже были приобретены 6 компьютеров для работы на их на на которых надо насчитать заработную плату э, кадровику э, работать да, статистикам работать и тогда же главному бухгалтеру работать да, серьезная вещь приобретены такие вещи как эм, Значит, оргтехника дополнительная, многофункциональные пристрои для работы, которые необходимы сегодня, к сожалению. И бумажная работа в нашей тоже в работе присутствует. Это большое количество бумаги приобреталось. Еще остаточных средств у нас порядка 80 тысяч лежит, неиспользованных. Мы готовимся приобрести. Для стоматологии, для стоматологии хотим приобрести дистиллятор. Для работы лор-кабинета электрический отсасыватель специальные вещи для приемного отделения и для поликлиники, алкотесты для работы. Но еще есть очень много планов. Конечно, безусловно, еще очень, очень много есть планов. Безусловно, спасибо населению нашего района за понимание и участие в данной работе. По поводу финансирования, строительства, ремонтов. На сегодняшний день у нас в работе роддом или родильное наше отделение нашей ЦРБ. Работы проводятся, осталось нам немножко буквально, я думаю, до конца года. По результатам полугодия будут пересмотрены выполнение бюджета нашего района, я думаю, будут выполнены, дополнительные деньги выделены на завершение этих работ и на приобретение частично оборудования для роддома. Поэтому картина финансирование и, и бюджета нашей установы достаточно неплохая, хотел бы сказать. И за это благодарю и руководство района. Спасибо большое. Что еще в планах на ближайшее будущее у главного врача Центральной районной больницы? И за какие проблемы или за что больше всего болит душа сегодня? Первое, скажу, как есть, беспокоит душа за коллектив я не знаю, масштабов, объемов реформирования. Сложно сегодня оценивать, что будет завтра. Вот за это болит душа. Первое – это сохранить коллектив, потому что специалисты, медик, врач, медсестра становятся не за один день. А хорошая тема – это десятилетие, опытный – двадцатилетия. Поэтому за это и болит душа. Сохранить коллектив, удержать и Конечно, повысить качество работы. Это самое главное, о чем я мечтаю. Мы у вас в преддверии профессионального праздника, поэтому не можем не поздравить вас, ваш коллектив с профессиональным праздником, пожелать крепкого здоровья, семейного благополучия, успехов и, конечно же, чтобы все планы и все, что задумано, стало реальностью, чтобы коллектив ваш получал достойную зарплату, чтобы все остались на своих рабочих местах и уважение, конечно же, пациентов. Наверное, и вам есть что сказать своему коллективу, и, может, хотелось бы даже кого-то отметить в преддверии праздника. У нас огромный коллектив. Это порядка 800 человек по району. Коллектив огромный, большой, поэтому мы будем, конечно, чествовать и поздравлять. Есть возможность им выделить материальные помощи, кто заслужил, благодарности, грамоты. Конечно, хочу пожелать своим работникам крепкого здоровья, в первую очередь. Сегодня актуальный вопрос, главный вопрос, который беспокоит каждую семью, это мира, спокойствие. А все остальное мы перетерпим, это однозначно. ни один год мы работаем в такой сложной атмосфере. Не один раз были падения экономики, ее поднятия. Все это можно пережить, тяжело переживать войну. Чтобы ее не было, ни, в одно, ни одно семью не коснулось данной ситуации. И, и нашим жителям района тоже крепкого здоровья, чтобы было все хорошо. Безперечно, важко уявити наше життя без медицини, адже ж будь-яка людина, незалежно від статі і віку, прагне бути здоровою, прожити активне та довге життя, тож немає у світі більш відповідальної професії ніж лікар. Лікарі рятують життя, а тому заслуговують поваги та шани, і не тільки у своє професійне свято.